Какой сегодня хороший денек, не правда? Так, пойду-ка я осмотрю свою территорию. Пока что. Так, пробежимся. Так, надо будет навестить этот дом. Так. Угу, дверь-ка мы закроем. Вот так. Можно искупаться в бассейне. Так. У-ху. Ох. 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 Так. Так. Что ж делать дальше? Пойду-ка я постою на моем мостике. Ну или поднимусь лучше наверх. Опять мячик украли. Что за негодяи такие? Так. Я отсюда забрал, по-моему, мяч. Да, забрал. Так. Ну, вечером я уйду ненадолго. Надо будет по делам. Оставлю своего друга Джосона. Пусть следит за этим домом. Ну, а там охранник есть. Так. Так. Как хорошо, какой хороший вид на море. Так. Ну ладно, пойду я отдохну. Немножечко посплю. Ну а там и собираться буду. Что за фигня? Кто-то стучался ко мне в дверь. Странно. Может, Джейсон пришел? Опять. Странно. Пойду проверю. Так. Что за фигня? Какого черта? Никого нет. Странно. Сейчас дверь закрою. Все. Так. Ну ладно. Схожу в туалет. Все так, сходил. Так. Все, ладно. Пойду-ка я прилягу, а то ночь. В ночь мне собираться еще.
А, точно, я же собрался. Ну-ка, сейчас посмотрим. А, ну да. Пойду наверх отдохну. Посплю. Потому что ночью предстоит очень много дел. И еще ночью работать. Так. Все. Спокойной ночи. Так. Ладно. Поеду-ка я. Так. Уже ножик есть на всякий случай. Надо идти. Ну да, скоро Джейсон подойдет. Сейчас я спрячу ключ. Он знает где. Так. Ну и пойду. Пока, дом. Скоро Джейсон вернется. Посмотрим, что это будет. Так, ну, по-моему, это его дом. Так. Ага. Хорош домик. Так, возьму-ка я ключи. Опа. Так. Открою-ка я дверь. А, так. Во. Надо закрыть. Так. Все. Так. Дверь закрыта. Так. Первый раз я видел такой огроменный дом. Так. Ну, по-моему, это не моя комната. По-моему, он сказал, что у меня комната какая-то наверху, где будет 2 двери, но еще подальше. Может, тут? Нет, тут кинотеатр. Серьезно, кинотеатр? Ну-ка. Серьезно, кинотеатр. Прикольно. Прикольно. Ну а что он может себе позволить? Ну, много денег. Так. Пойду-ка я смотрю все комнатки. Так. А, вот, по-моему, моя комната. По-моему, да. Заходишь. А, ну да, моя комната. Так, ну а тут что? Прикольно. Прикольно. Это, наверное, типа кладовой. Понятно. Угу. Ну ладно. Ладно. Уютно, уютно. Буду, наверное, ложиться спать. Уже время, то спать надо. Так. Угу. Сказал. Услышать хоть одни шорохи и сразу бежать вниз. Хорошо. Пожалуй, буду ложиться спать.
Так. Ночью никаких звуков не было. Алла, по-моему, он говорил, что на неделю уезжает. Наверное, к этому дому я привыкну. Пойду вниз, умоюсь, зубы почищу и в туалет схожу. Так. Стой. Прикольно. Классно. Так. Так. Хорошо сходил. Так. Так. Умоюсь. Так. Так. Угу. Ой. Так. Пойду. Осмотрю территорию. Уж первый раз. А то жил в какой-то развалюхе. Ну и то ничего не помню. Так. Про 2 этажа я знаю. Сказал за огородом ухаживать. Говорил, что есть 2-й дом. Где-то вон там. Точно я не знаю. И знать не хочу. Но о нем какой-то другой мужик, по-моему, заботится. Какой-то охранник. Так. Говорил туда не подниматься. Ну ладно, он, наверное, ничего не узнает. Наверное. Воу. Это получается крыша? А тут и идет вид на тот дом. Дом здоровый. Большой. Конечно, у меня вопрос, откуда столько много денег у этого нищеброда. Так. Ничего не понимаю. Зачем тогда? Ну, ладно. Так. Так, ага. Ладно. О, господи, высоту боюсь. Так. Спускаемся. О, боже, тут еще прозрачное это перила. Господи, боже мой, помоги мне. Все, наконец-то я на земле. Матушка моя родная, как же я боюсь высоты. А тут что? Прикольно. Да, конечно, не домик. Не сказки сказать, не пером описать. Он, наверное, про эту теплицу мне говорил. Так где же тут вход? Вон он, вижу. Так. О, это на балкончик, наверное. Так. Ну что, полью-ка я эти. Что тут растет? Морковка и картофель. Прикольно. Так. И вас полью.
Ну все. Так. Так, осмотрюсь. О, чуть не упал. Господи, боже мой. Мерзкость, грязь какая. Фу. Пойду-ка я лучше отсюда побыстрее. Вот это вот. Это что, бассейн? Вау! Он сказал же, по-моему, можно купаться. Ну ладно. Если не разрешал, все равно ничего не узнает. Тут же камеры не стоят. По-моему, стоят. Ну ладно. Так. Скажу. Залез. Так-то, так-то. Так. Блин. Разгон хочу взять. Страшно. Боже мой. Голова уже кружится. Погнал. Так, еще одна. Тут, по-моему, он говорил, ухаживать не надо. Тут само все за собой ухаживается. Фонтанчик-то неплох, неплох. Так, сколько времени? Тут часы есть? Ну, тут точно нет. Ну, а дома должны быть. А я с собой часы брал? Да правильно, блин. Как всегда не взял. Так. А телефон мы где? Телефон, чтобы дома забыл. Забыл. Серьезно, дома телефон забыл. Офигенно. Так. Ладно. Ну или он у меня в комнате остался. Пойду поищу.